В первую очередь хочу сказать спасибо болельщикам, поддерживают нас. По игре старались сегодня больше ради защиты, потому что бы какие команды без легионеров, молодая команда, они бегут в прорыв, то есть у них как бы есть сейчас все и время, и все доказывать, показывать, что они достойны играть в Украине и не только в Украине. Поэтому на такую команду тяжело настроиться, но ну, справились сегодня. И то там были такие моменты, немножко расслаблялись просто, можно так сказать. Поэтому как бы такой счет, ну, выиграли, слава богу. Спасибо. А в чем, по вашему причине, такой малорезультативной игры, что не получалось, не получалось у вашей команды? Я думаю, эти игры ничего не решают. В принципе, трудно настроить команду. Я смотрю, многие уже на чемоданах сидят и ждут, когда закончится чемпионат. И это сегодня я должен был во время всей игры находить игроков, в которых желание есть играть. Так что но. Ну... Я понимаю, что трудно, но нам надо показать, что мы все-таки профессионалы, и сказать спасибо болельщикам, потому что весь сезон так, так болели за нас, и если мы завершим сезон вот таким образом, без, без огня и так будем просто отыгрывать, это плохо. На следующий матч, последний, я думаю, будут настраивать свою команду, чтобы она показала лучший баскетбол, чем сегодня. Если вы говорите, сложно мотивировать игроков, что-то я вас понимаю, потому что задача как бы не выполнена основная. Но в любом случае, мы, нас, наш, клуб, ставили перед чемпионатом, если вы помните, специалисты Украины где-то там 11 12 9 место тоже неплохо, просто за занимающие побороться с Кримбасом, но вы хоть не мотивированы. Но в прошлой же игре был был мотивирован максимально, это наш Миша Галенко. Сегодня он ни разу не вышел. В чем причина? Не, ну сегодня он отыграл очень много минут за дубль. А. И потому я дал ему отдых, потому что там пускать он... Утром тренировка, час игра потом опять немножко съел бананы и опять играть. Но он, я думаю, что это трудно для него было бы сегодня. Я вот уже отметил э, э, сайт э, отметил Мишу, как, в прошлом туре он очень хорошо о а себе дал знать, его отметили. Я думаю, Миша все впереди, и там не надо беспокоиться, что он сегодня играл, потому что вот у него получилось, что он получил травму, он все там вообще всю игру играл за дубль, так что это слишком, я думаю, нагрузка и психологическая тоже, там, пускать уставшего игрока, и особенно в такой игре, когда у нас, в самом деле, как мы играли, не очень. Может быть, надо было придержать? Не не ну, Приду. мы думали, но ну, мы не... Такая ну, да, про да. Для него, в да, для него, да, мы про это думали, но мы решили потом тренировать тренера, что ему надо там сыграть свои 30-35 минут, и здесь уже будем смотреть. Я, ясно, если было плюс 20, плюс 30, ну, другое дело было. То я уже опустил. Но в этот момент им надо уже характерная игра, и которые игроки в концовке играли, думаете, добрались до конца и выиграли. Те игроки, которые, как вы говорите, не мотивированы, я понимаю, что, прежде всего, иностранцы, украинцы обычно мотивированы, несмотря на результат. Э... Мы тремя украинцами играли последнюю четверть. Но я думаю, не мотивированный, просто, просто, в головах уже, что ну, трудно собраться. Головах, а? когда... Я, думаю, мотивация есть, но они просто психологически не могут собраться. Это не знаю, как то по-другому сказать. Я задать вопрос, я понимаю, потому что у нас вы не ответили на него, как бы глаза в глаза. Э -э есть ли из тех игроков, которые являются не украинцами, не интерес, интересуют именно иностранцы, которые, возможно, в следующем году не будут играть нашей команде. Я опять не буду отвечать на этот вопрос. После сезона. Спасибо. Dazilling. Спасибо. Могу тоже на, русском. Если можно, Не знаю, я что я говорю. Я могу переводить. Могу. если он, может перевести, если я не знаю, что... отлично. Тогда можно, пожалуйста, чтобы оценку игры и почему, по его мнению, она получилась такой дирекционной? Give a point of game and why we lose. Why? Yes. We lost. Uh, я не хочу говорить, если, почему бы мы проиграли. И то же самое, если бы мы выиграли. Когда мы играем 5-6 игр, молодые игроки, это нормально, что мы можем проиграть против uh, хорошей команды, что умеет 5 легионеров. Это нормально. Я думаю, что наши молодые игроки очень хорошо сыграли сегодня. Uh, нормально они mm -hmm. только нужны от опыт. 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 Да. опыт. Но они должны делать ошибку. Только когда они делают ошибку, это опыт. Experience. Опыт. Но на ошибках учатся. Да, да, yes. да. да. When players do mistakes, they grow up. Ну, no, no, делают ошибки и растут. Да, ошибки. да, получится. Когда они делают ошибку, получится. Но я, я, я не верю, что если мы игре, играем всю сезон только молодые э, игроки, мы в этой сезон мы выиграли 9 игр. Я думаю, что, может быть, мы выиграли 7. И потому что я, э, я хочу играть молодой человек, молодые э, игроки, с кем легионеры, что только играют для деньги и, не знаю, что еще. Но наши украинки игроки лучше. И я, хочу играть для них. Игорь, вы неправильно сказали немножко, может, я... То есть вы те играете за очень большие деньги, эти за деньги. you say yeah, Americans play for big money and we play just for money. No, I, I'm talking about my team. Я говорю о uh, моей команде. Я не хочу говорить о uh, другой команде. Yeah. Uh, наша команда... Я предпочитаю играть в молодых игроков, а не в игроков, которые играют только за деньги. Я хочу только о моей команде, а не о другой команде. Это правильно? Все понимаю. Слава Бобров, играет в Point Guard. Zašto? Zašto nije udjelaći Češnjakovića? Zato što mislim da je naš najveći talent, najveći talent, a zašto je igrao prvi numar? Zato što je talent. On je talent i ja želim da talent igrača treba umjeti mjač, treba have to dictate the game, have to. Ну должен диктовать игру. Потому что. Поэтому я я я хочу, чтобы он играл Аида первый номер. Мне не нравится только small player to be point guard and tall player to be big. Sometimes. Tall он иногда player... меняет, ему не, не всегда нравится, когда маленький играет маленького, а большой ну, меняется ротация. Руслан Отверченко вернулся из Донецка. Он в прошлом сезоне он был самым лучшим молодым игроком Суперлиги. Что, по-вашему, у него не получается в этом сезоне? Руслан had very difficult season this year. He has a conflict with himself to understand what he wants to do. собой понять, что And now slowly, slowly, he's trying to come back and and he's trying to see His way well, to be a player. What uh, what's our doctor says about Artem Shvedce? Like normally, normally we know only the day after how dangerous the. Еще uh, is. We need at least 24 hours minimum. Ему нужно 2-4 часа, на чтобы все происходило. Он наступил на ногу Чимукову. Сегодня примерно примерно прерывной игре у вас все-таки было два результативных игрока. Это сам был Бобров. Остальные забрасывали довольно мало. Почему Борисово. такая низкая результативность остальных игроков ваших? Бобров Потому что они играют с более персональностью because uh, during the season they grow up, grow up, grow up, grow up, and now some players need more time. They needed less time. They are ready to play high level. Other players need more time. Ну, другим игрокам нужно больше времени. Они с самого начала сезона начинают играть, играть, и вот в конце сезона они уже набрали достаточно хорошую форму и могут спокойно играть и сами разбираться, получается. But I'm very happy because today is the fifth game consecutive game that sandor play high level. And second game that he has double double rebounds and points. And this is very good for Sandur and for BC. Ну, okay. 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 ну молодая команда, тренер больше ставит акцент акцент на то, чтобы заигрывать молодых игроков. То есть команда Николаев на сильнее есть легионеры. Ну тренер уже все сказал. А что конкретно у тебя сегодня получалось не получалось? Ну конкретно а в защите может что-то получалось, потому что в нападении что вообще не собранный был какой-то. Спасибо. Это все? Спасибо, спасибо. спасибо, спасибо.